большую паузу. Я стоял за сценой и наслаждался конференцами Лёши Веника. И за 35 лет знакомства я все еще надеялся услышать о себе что-то еще новое и интересное. Но он мне объявил настолько лаконично, что придется просто петь песни. Так, дело в том, что я сделал небольшое открытие. Для того, чтобы устроить премьеру песни, совершенно не обязательно петь новую песню. Надо просто написать песню и забыть о ней, и не исполнять ее вообще. Потом в какой-то момент ее вытащить на свет и захотеть спеть. Я сегодня спою две песни о любви, серьезной и не очень, верной и не очень, вечной и сиюминутной. Значит, следующая вещь, она задумывалась для исполнения с симфоническим оркестром, но оркестра здесь нет, так что те, кто считает, что у вас плохой слух, не подпевайте, те, кто считает, что очень хороший, тоже нет, остальные могут подпевать. Розу розой хоть зови, хоть не зови, сладок аромат, что от нее исходит, точно так же вдохновение приходит после бурной продолжительной любви. Эту блажь ты не гони, благослови, и пока в сосудах влага не прокисла, ничего на свете не имеет смысла, кроме бурной продолжительной любви. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Как по жизни вольным стилем не плыви, вечно что-то ноги путая мешает, но ничто над мутью нас не возвышает лучше бурной продолжительной любви. Пусть октан не выдыхается в крови, а когда я всю заправку отпылаю, ничего я вам, друзья, не пожелаю, только бурной продолжительной любви. Оркестр. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Следующая песня, это даже не премьера, она новее, но я ее исполнял чаще. Так, она говорит сама о себе. Стоп, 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 пальцы заплетаются. Вы не смотрите, что бреду я словно зомби и обхожу красивых женщин стороной. Но я недавно подорвался на секс-бомбе и был сметен ее ударною волной. Я был влюблен, и это был серьезный фактор. Мне так хотелось, чтобы она со мной была. И я задумал превратить ее в реактор, в источник доброго и долгого тепла. То раболепствуя пред ней, то кроя матом, я проводки тыкал, да видно, не туда.
Ее душа не принимала мирный атом, и мой запал сгорал без всякого следа. Мы с ней расстались некрасиво и не тонко, все оборвалось в оглушающей тиши. И только черная осталась секс-воронка на месте некогда восторженной души. Броню красавицы наденьте под футболки, ведь я еще не излечился до конца. Куда б ни брел я, вслед за мной летят осколки и больно ранят неприкрытые сердца. Что жизнь готовит мне, надежду или аферу, любовный трепет или треск фальшивых фраз? Одно лишь радует, что в жизни секс саперу дана возможность ошибаться много раз. Игорь Рабин. Хорошо? Поскольку